Выбираем актуальный плинтус под окрашенные стены. Пластиковый плинтус. Сегодня такой вариант смотрится не актуально и добавляет интерьеру дешевизны. Не берем плинтусы из МДФ или полиуретана. Главный плюс в том, что их можно покрасить в цвет стен. Это решение поможет визуально приподнять потолок. Также такие плинтусы можно не окрашивать. Высокие белые плинтусы и светлые стены помогут визуально расширить пространство. Однозначно берем плинтус из алюминия. Они отлично подойдут для минималистичного интерьера, а еще они очень износостойкие. Берем